сейчас поймаю! Ой, а что это за бумажка? Роза плюс Тимофей. Эй, погоди, это нельзя читать. Равно любовь до конца дней. Малыш, отдай, стой. Тили-тили-ти, оста жених и невест. Это ты сам написал? Тише, малыш, ты знаешь, что такое военная тайна? Нет. Военная тайна — это когда ты что-то узнал, но никогда и никому об этом не скажешь. И даже Розе? Розе ни за что нельзя! А мама говорит, чтобы я Розе все рассказывал, потому что она уже большая и плохого не посоветует. Военную тайну никому нельзя рассказывать, даже маме. Если ты дашь слово, что никому не скажешь, я куплю тебе мороженое. Прямо сейчас? Прямо сейчас. Ладно. Возьми меч и повторяй за мной. Я никому не скажу, о чем прочитал в записке Тимофея, потому что это военная тайна. Я никому не скажу, о чем прочитал в записке Тимофея. Тимоха, как тут наш проказник? Еще не надоел тебе? Да нет, что ты? Отличный парень, я за мороженым. Спасибо, что посидел с ним. Да не за что. Мы в военную тайну играем. Нам нельзя никому говорить, что написано в записке Тимохи. Особенно тебе. А почему это мне особенно? Наверное, потому что ты тайны хранить не умеешь. Очень нужны мне ваши тайны, глупые. Мне это, конечно, совсем не интересно. Но я считаю, что между сестрой и братиком не должно быть никаких тайн, даже глупых. Так что там было у Тимохи в записке? Военная тайна. Ну, пожалуйста, расскажи. Военная тайна. Так вот как ты относишься к любимой сестренке. А если сестренка будет плакать, ты тоже не скажешь? Ну что, и теперь не скажешь, а? Ну и оставайся за своей тайной. Если ты расскажешь, я попрошу маму, чтобы она разрешила тебе завтра смотреть мультфильмы целый день. Целый день? Ага. А ты точно никому не скажешь? Конечно нет, ну говори. Не могу сказать. Мороженое! Держи! Тимоха, представляешь, Роза сейчас пыталась у меня выведать, что было написано в этой бумажке. А? Но я ей не сказал, что там написано. Роза плюс Тимофей равно любовь до конца дней. Правда, я молодец? Бежим скорее, скорее! Куда? Будем военную тайну спасать! Роза, обещай, что никому и никогда не скажешь, что Тимоха написал на бумажке. Роза плюс Тимофей равно любовь до конца дней. Обещаю. Ну вот, Тимоха, теперь она с нами заодно. Больше про это никто не узнает.